Раиса Павловна звала меня? Раиса Павловна звала меня? Так точно. Только теперь гости приехали, как они собрали. Послушай, как заведующий, не можешь ли ты? Да как же, конечно. Теперь уж совсем неловко, правда или неправда, но дяденьки такое желание, чтобы вам за борчонком быть. Ну, не надо как хочешь. Давай. Для вас и чего же? Раиса Павловна, когда вы Раиса Павловна продавались? Продавала. Вот ради чего? Не хочешь это судья осталось, за деньги можно и чужим отдать. Надо помогать. Вот и нас сотворено. Они эти деньги очень за адвоката отдать. Дай Бог. Не дай Бог. Я к тому же все лучше, просто когда находил. Понимать невозможно, да и язык не поворачивается сказать вам. А был ты мне папиросы? Никак нет. А чего же? Мне не говоришь. Раиса Павловна, скажи. Не скажешь. Вы придите купить, вы боитесь. Не скажешь, вы не боитесь? Что будет набито, вы 10 раз тебе говорите. Хорошо, хорошо. Даже у вас... Она хочет, что рада. Что меня обижаете, что делать? Вы не нравитесь. Вы хотите право трогать. Что вы сказали? Века важность. Свое даю трогать. А если не твое, если чужое, тогда как? Что за капризы? Я это слушать не хочу. Как я смотрю, ты будешь делать это. Раиса Павловна, Раиса Павловна, Salomon Yoshua, we know that the short Бликайте 20 часов. أقدر ما هو خايف بومبك شوية. Я думаю, вы меня поняли. رئيس الوظيفة الشيخ صميم Алексей, насильно мне не будешь. Нужно своего. Может быть, найду. Если Раиса Павловна спросит, я буду свободен. Что, как? Ничего. Молодо выучил.
Это я знаю. Hadi sopana bakalım. А что мне делать? Böyle ben orfa. Как ни старайся, а будет не понравится. Vågar svara. Bir saat da Осторожно, надо смотреть осторожно. Недавно видит этот ползает. Обожается ли Марикару? Еще неизвестно, много средств помогут. Они хоть и парни, это не риски. Никогда невозможно было знать, что это такое. Давно сейчас такое, у них мыслят не то, что на неделе, на 1,7 недели. А вы говорите, что жизнь. Вы своего не имеете жизни, вас на капитале. Это обманка вас бедности. А вы хотите. Вы уже не смотрите в глаза, все в глаза. Я вам говорю, господа, я опять повторяю, меня никто не понимает. Решительно никто. Давайте паузу, все слушайте прекрасно. Время доходит. Пожалуйста, господа. Господа, аж вам улыбажу, Представляю вам молодого. а это дворянин Алексей Сергеевич Булатов. Я пошла Все это было очень интересно, я вам сейчас расскажу. Алексей, вставайте, все будет. Алексей Стаховарка, Сахарова Булатов. Это не молодой человек, господа. А секунду, господа, махала Сидеть в прошлом году в Петербурге. Я могу иметь форму в Петербурге, Прежде давно жили здесь совершенно как все. А потом нашлись. Вы не следите за он бедный, представьте,